Господь, мы благодарим Тебя за Твое Слово, которое мы будем слушать сегодня. Господь, мы не хотим слушать от человека. Господь, мы благодарим Тебя за Твое Слово, которое мы будем слушать сегодня. Господь, мы не хотим слушать от человека. Мы хотим, чтобы Ты проговорил нам. Говори, Господь, через эти глиняные сосуды, что и прослав Твое имя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал? Аминь. Если у вас есть свои Библии с собой, откройте, пожалуйста, Деяния апостолов, 13 глава. Деяния апостолов, 13 глава. И я буду читать 2 стиха в этой главе. Я буду читать 22 стих, а также я буду читать 36 стих. Это попозже. Давайте начнем с 22 стиха. 22 стих. 22 стих. Отринув его, поставил им царем Давида, о котором и сказал, свидетельствуя: нашел я мужа по сердцу моему, Давида, сына Есеева, который исполнит все хотения мои. Это слово «хотение» на английском, это то же самое, как «изволение» или «воля мои». Здесь Библия нам говорит, Бог говорит об Иисусе, о Давиде, говорит: нашел я мужа по сердцу моему, Давида, который исполнит все изволения или все хотения мои. Дорогие мои, мы служим Богу, поэтому сегодня, вроде бы это годовщина. Я знаю, что обычно люди привыкли на годовщине перечислять, какие достижения или какие успехи у них были за последний год или 2 года. Значит, эти 2 года, я знаю, что были какие-то успехи, были какие-то неудачи, были ошибки, но слава Богу, что у нас есть результат сегодня. Но мы не хвалимся нашими достижениями, потому что, во-первых, это не мы это делали, это Господь. Поэтому сегодня это не есть день, который я должен начинать перечислять вам, что у нас 2000 человек в церкви, что у нас того и того. Это не то время. Сегодня есть время, когда мы должны стоять на месте, что у нас 2 года, что мы делали. Когда мы должны смотреть не сзади, но вперед. Библия нам говорит, что у нас есть прошлое, у нас есть настоящее, что у нас есть будущее. Но вы знаете что? А в вашем прошлой жизни вы ничего не можете делать о прошлом. Поэтому если у нас 2 года, 2 года уже прошли. Мы ничего о прошлом, о вчерашнем дне уже не сможем делать. Аминь. Поэтому это не важно. Если вы в этой церкви год или 2 или несколько месяцев, и если вам удалось что-то сделать за это время, или вам ничего не удалось сделать, это не играет роль сейчас. Сейчас мое послание к вам, это то, что вы могли начинать смотреть вперед. И Павел говорит, что у нас высшее звание. И он говорит, что я стремлюсь в высшей почести Христовой. То есть, мы не из тех людей, которые смотрят назад. Человек, который постоянно смотрит назад, вы знаете, что он не двигается вперед. Человек, который смотрит назад, он не может двигаться вперед. Допустим, человек бежит, и он смотрит так. Либо он останется на месте, либо он будет назад идти. Но поэтому мы не хотим смотреть назад. Мы хотим устремить наше зрение на высшие почести. Мы хотим устремить наше внимание на горное. Аминь. Мы хотим смотреть на то, к чему Господь призвал нас. Мы еще не пришли, дорогие мои. Мы еще далеки от цели. Мы еще далеки от того, к чему Господь нас призвал. Но слава Богу, что у нас не только прошлое. Аллилуйя. Но больше, чем прошлое, у нас настоящее. Но слава Богу, что у нас не только настоящее. Больше, чем настоящего, у нас все еще будущее впереди. Аллилуйя. И пока, аллилуйя. И пока у нас дыхание в нашей жизни, я вам говорю, что мы успеем, мы исполним Божье изволение в этом народе, в этой стране, в этой церкви во имя Иисуса. Поэтому, если вы член или часть этой церкви, вы должны собраться сегодня и принять свое решение вместе с Богом. И говорить: Господь, я хочу исполнить свое изволение. Я хочу угодить Тебе всем сердцем, всей жизнью,
se semyoyu ya hasho so bitwa ya volia na moyo jezen is born in us na earth of God. Yes, then in the earth of God na steady share no ya budu smotet period ya de budu astavasa na mesta ya budu semisa na God na veshe zvani ya Krista ya budu semisa ya budu bejat vai bia isosa Krista Biblia Pavel говорит мене истек людей которые бьют воздух halleluja мене только хотим бежать как люди которые не имеют предназначение. У нас есть цели, у нас есть задачи, поэтому когда мы бьем, если мы бьем точно, слава Богу. И на это место Писания, которое мы читали, я еще обратил ваше внимание, еще на Давида. Видите, Бог говорит что-то здесь интересное, последняя фраза. Который сын Давид, сын Есеева, который исполнит все хотения мои. You know, Бог только что его нашел, он только что его призвал. Кто из вас только что покаялся? Встаньте быстренько. Только что покаялся кто-нибудь из вас? Хорошо, прибегай сюда, быстренько, иди сюда. Хорошо, пускай, не надо, там невозможно пройти, я вижу. Алло, оставайся на месте. Представляй на себе, что ты только что покаялся. Когда ты покаялся? Вчера? Хорошо, смотри сюда. Теперь ты только что покаялся вчера. И то, что Бог старается нам говорить здесь, это о том, что с того момента, когда Бог призвал Давида, он знал, он призвал его сегодня, и сегодня же Бог знал, зачем он его призывает. Бог знал, какие задачи он должен выполнять, и Бог знает, как он будет это выполнять. Бог призвал его и говорит, это есть Давид, человек по сердцу моему, который исполнит все хотения мои. Бог видит тебя, ты ничего не видишь от своей жизни. Ты говоришь, я только что пришел к Богу, я не знаю, если у меня получится или не получится. А Бог, с точки зрения Бога, с того момента, который он тебя призвал, он знал, к чему он тебя призвал. И он уже видел, что ты есть тот человек, кого он может доверять. Видите, Бог не призывает человека, у кого не получится ничего. Бог не призывает человека, чтобы промахнулся. Бог не призывает человека только лишь бы, чтобы ты потерпел поражение. Дорогие мои, Бог не Бог неудачи. Бог не есть Бог не поражения. Бог не есть Бог промаха. Бог есть Бог успеха. Бог есть Бог исполнения. Бог есть Бог изобилия. И когда Бог тебя призывает, Он верит в тебя. У него есть вера и уверенность, что ты есть тот, который совершит все его хотения. И, дорогие мои, многие из нас, мы уже верующие, несколько лет, год, несколько месяцев и так далее. Но, дорогой мой, пойми, не случайно Бог тебя призвал. Когда Бог тебя призвал, Он знал, что ему нужен. Он знал, что ты ему нужен, и он знал, что ты способен выполнить ту задачу, которую он ставит перед тобой. Дорогой мой, никто из вас не попал в эту церковь просто так. Вы не просто ходите сюда в церковь, чтобы пополнить наши числа. Вы не просто ходите в эту церковь, чтобы прибавить к нам. Вы не просто ходите в эту церковь, чтобы греть нам сидение. Вы не просто ходите сюда, чтобы температура стала теплее. Вы не просто, вы не просто делаете какую-то религиозные обряды. Это Бог всемогущий, который сотворил небо и землю. Увидел, сколько миллионов? 56 миллионов человек в Киеве, на Украине. И 3 миллиона человек в Киеве. И смотри на 3 миллиона человек. И говорит, кого мне выбрать? И из 3 миллиона человек Бог решился на то, чтобы спасти тебя. Он спас тебя. Представляй, он спас тебя от грехов. Спас тебя может быть, от курения. Освободил тебя от наркотики, может быть, от прелюбодеяния или алкоголя. Очистил тебя.
Don't be novel Jesus. Now pisa so ye crowd for your email could get Jesus. It's a net ocean gavarish to title kabune shadim circle yani email solution umia net prinas na shene umia testo. Paimite adim fak aboge. Kada Bog preservai sheloveka. On zna chimu. On yivo preservai. On zna što eta shelovek doši što ta delat. Dragoj moj, jeste ti vetu cerko wchodzisz. Da, może być deswite na twoje miejsca nic des. Eta moje miejsca. No nic mu na eta. Może być doży paja w Kitaj. I meta kuj miejsca. Nie, może być daje w Użgorod. Może być des na Ukrainie. Może by вообще nie bude stoja za kafedrą. Może by to bude ugrać nas tam Pol. Wymewać Pol. No jest Bóg i si voszka liście z waluny, które żywu w tej stradzie i w tym gorodzie, ty bianna szolo. To znaczy on dowiera ciebie. I to znaczy u niego jest какие-то воли, у него есть какие-то хотения, у него есть какие-то намерения, которые он поставил уже в духовном мире под твоим именем. Что вот Саша спаса, вот Саша должен выполнить эти конкретные задачи. Если ты спасся, если Бог тебя нашел и привел тебя в церковь, у тебя есть призвание, у тебя есть определенные задачи и работы, которые ты должен исполнять для Бога. Не забудь это. Не забудь это. Не забудь это. Особенно люди, которые уже знают это, и которые уже ответили на это призвание. Слава Богу за вас. Но недостаточно просто знать, что ты призван. Недостаточно просто знать, что ты должен что-то делать. Важно, как ты это делаешь. И я вам хочу сказать, даже не важно, как вы делаете, не то, что самое важное. Самое важное, как вы совершите, как вы закончите то дело, на которое Господь призывает вас. И я вам говорю, Бог тебя не призвал, чтобы потерпеть поражение. Когда Бог тебя призвал и поставил тебя там, Он знал, что ты сможешь выдержать. Ты сможешь быть успешным. Мы видим этот принцип здесь. Когда Он призвал Давида, Он говорит, что это Давид, который исполнит все хотения мое. Есть хотение Божье на Украину. Есть хотение Божье на Киев. Есть хотение Божье на СНГ. Есть хотение Божье на весь мир. И Бог тебя призвал, потому что Он верит в тебя. Он знает, что именно ты такой человек. Именно ты тот человек, который исполнит хотение и желание его сердца. Ты исполнишь, ты не остановишься на дороге. Ты не потерпишь поражение. Ты не только как-то, каким-то образом совершишь это. Ты исполнишь, это значит, ты совершишь это хорошо, на хорошем ноте. На отлично, не на тройку, не на четверку. И ты должен стремиться к этому. Видите, когда Бог призывает любого человека, Он знает, что Он призывает их на успех. Когда Моисей, в то время, когда Моисей родился, мы не будем открывать, потому что у меня нет времени. В то время, когда Моисей родился, в этой стране, в Египте, никакой ребенок мужского рода не должен вешать. Вы знаете об этом. Все должны были умирать. Но почему-то, по какой-то причине, Бог решил избрать Моисея. Когда Он избирает тебя, Он убирает препятствия, и Он делает тебя победителем. Моисей, самого рождения был обречен на смерть. Исход 2 глава. Он был обречен на смерть. Неважно, какое обстоятельство окружает тебя. Если у тебя есть небесное призвание. Неважно, как тяжело проповедовать ваш пастора. Неважно, как тяжело проповедовать в вашем городе.
Nieważne, skолько katolików ili prawosławnych wasze drewny. Jest u was jest przyzwanie z nieba. Бог знает, как удалять эти препятствия. Бог знает, как сокрушать под вашими ногами всякие попытки остановить вас. Моисей был окружен врагами, потому что они были в меньшинстве в этой стране, в Египте. Сосед Бог знает, что он родился. Но Бог нашел путь. Его сохранить. Może by тебе грозит опасность от твоем видении. То у меня церковь ничего не получится. У меня с этой видением ничего не получится. Бог найдет путь, как сохранить и спасти твое видение. Держись за Богом и будь полной решимости на 100%. Не сдавайся. Бог найдет путь. Он нашел путь сохранить Моисея. И его не убили. И всех детей, которые родились в мужского рода, только его не убили. Только он выжил. Почему? Потому что он имеет небесное звание. Он человек предназначения. Но представляете себе, когда Бог призывает человека, он способен сохранять его. И не только это, вы думаете, что это случайно Бог его сохранил? Бог его призвал, это не случайно. Это не случайно он его сохранил, это не просто так, это не просто так. Он его сохранил, он стратил все это на него, потому что Бог знал, что есть задание для него. Поэтому ты думаешь, что это просто так Бог тебя нашел в мир, вымел тебя, спас тебя? Нет, потому что он имеет задание для тебя, как и для Моисея. Какое задание у Бога для Моисея? Спасение целого народа израильского. Освобождение целого народа Израиля. Не важно, насколько маленькое твое призвание кажется в твоих глазах. Не важно, насколько, даже если Бог тебя призывает только мить полу здесь, даже если тебя Бог призывает только петь или играть, потому Бог тебя призывает, чтобы стоять на пути, для Бога это не маленькое. Это вопрос смерти или жизни. Для Бога то, что важно, это не как тебя называют. Это не звание, которое люди тебя знают. Это то призвание, то намерение, которое в его сердце. Сделаешь ли ты это или нет? Поэтому Бог, когда он спас, когда Моисей родился, и он спас Моисея, он избавил Моисея, Бог уже, что Бог видел в это время? Моисей еще был маленьким, правда? А что Бог видел? Бог видел через 80 лет. Когда он переходит море с целым народом. Поэтому ты не видишь, жалко. Но Бог что-то видит о тебе. Дорогие мои, но и станьте. Если вы члены этой церкви, я прошу вас во имя Иисуса. Не просто приходите сюда, чтобы быть членом. Станьте и ищите твое предназначение у Бога. Господь, ты не зря меня спас. Проговори мне. Покажи мне. Я должен это видеть. Я должен это знать. И я должен исполнить, чему ты меня призываешь. Представляете, как его, Эсфира. Эсфир, она думала, что она просто простая девушка, Она думала, что она просто случайно оказалась красивой. Бог дал ей красоту. Чтобы она могла понравиться царю. И она попала в царство. Она думала, что, просто случайно, что там. Буду спать и вставать. Но Есфи 14 нам говорит, что Македей, или как его зовут, Магдахей говорит, для такого времени, как это, Бог тебя привел в царство. Кто из вас знает, что вы находитесь в царстве? Для такого времени, как это, Бог тебя привел в это царство. Если вы не знаете ничего в духовном мире, знайте, что в духовном мире это стратегическое время для Украины. Это поколение есть особое поколение. И я вам скажу, если ты не сделаешь то, что Бог хочет, чтобы ты сделаешь сейчас, никто не сделает для тебя.
Следующее поколение это не сделает. Тем более прошлое поколение, они уже вымерли все. Поймите, это есть особое время на Украине. Бог нас все по его благодати и милости привел в царство такое время, как это. Ты говоришь, что за время? Какое время? Что за время? Это время важнее, чем всякое время, которое когда-то было в истории Украины и Руси. Потому что это единственное поколение, мы единственный народ, мы единственное поколение, которое будет вести этого народа из атеистического прошлого, коммунистического прошлого, в веру Бога. Мы единственный народ. Мы единственное поколение, которое сможет это делать. Коммунизм ушел, атеизм ушел, мы в этом поколении. Если мы это не сделаем в этом поколении, следующее поколение придет, это уже будет поздно, потому что мы уже должны были это делать. Поэтому мы в решающем поколении, даже если мы умрем, все равно останется в истории. Что были люди, которые жили после крушения коммунизма, сделали ли они свое предназначение или нет? Да, мы сделаем. И о нас напишут, что мы привели страну из атеистического прошлого в веру Бога, в христианство. Дорогие мои, я не знаю, если вы член этой церкви, я не ощущу, насколько вам лет. Если вам 80 лет, Бог вас привез сюда, значит вы будете трудиться и работать. Жалуйтесь ему. Не мне. Только Богу жалуйтесь. Что я уже устарая, я не могу работать. Жалуйся ему. Напиши ему жалобу. Но если он тебя привез сюда, ты должен трудиться. Аллилуйя. Потому что Бог имеет в виду что-то. Бог знал что-то. Поэтому он и тебя привел. Я прошу вас, не будет подобного поколения после нас. До нас не было подобного поколения, потому что до нас не было коммунизма. Может быть, были те, которые жили в начале коммунизма, они уже умерли. Но это мы, Бог нас поместил именно в точке отрезка времени, когда именно коммунизм ушел, когда сейчас решает судьбу. Материализм, ли примет Украина или христианство. Я прошу вас, дорогие мои, знайте, имейте чувство предназначения. Имейте чувство предназначения. Имейте чувство предназначения. Имейте чувство предназначения. Если мы это не сделаем, никто это не сделает. Но мы сделаем это, и мы должны это сделать. Если вы имеете призвание от Бога, если вы служитель, если вы пастор, я прошу вас, если ты не сможешь один, спроси у меня, мы возьмемся руки об руки, и мы пойдем вместе. Но мы возьмем, мы должны осуществлять Божье хотение, Божье намерение, Божье изволение на это поколение и на это время во имя Иисуса Христа. Откройте, пожалуйста, мы это уже откроем. К Римлянам, 8 глава, пожалуйста. Римлянам, 8 глава, 29-30 стихи. Ибо кого он предузнал, тем и предопределил быть подобными образу сына своего, дабы он был первородными между многими братьями. А кого он предопределил, тех и призвал. А кого призвал, тех и оправдал. А кого оправдал, тех и прославил. Библия здесь явно нам говорит, что Бог предузнал нас. И предузнал и так. Предопределил нас. Бог предопределил нас на какое время? На какое время? Как это? Теперь скажите мне, пожалуйста. Это время, в котором мы живем сейчас, для нас это стало реальностью. Только, может быть, несколько лет тому назад, может быть, 5 лет, может быть, 10 лет тому назад. Скажите мне, пожалуйста, Бог, который определил тебя и меня на это время,
Для нас это понятно. Мы видели это время всего лишь, может быть, год или 2 года тому назад, или 10 лет тому назад. Но скажите мне, пожалуйста, преопределил. Когда Бог это преопределил? Когда это делал? Значит, послушайте, пожалуйста. Еще изначально веков Бог предузнал и предопределил, что будет коммунизм. И Бог уже тогда нажимал кнопки на компьютере небесные. Что после коммунизма он уже знает, кого ему ставить. Кого ему привести в спасение. Чтобы совершить дело превращения страны в христианство. Так что Бог давно тебя знал. Ты говоришь, еще когда я был маленьким. Ты что? До этого. Вы что, не читали Иеремия? Если вы не читали, идите прочитать Иеремия, 1 главу. Бог предузнал вас. Зачем? Чтобы делать это дело. А который мы просим вас делать. Предопределил. Зачем? Чтобы группе прославления. Ты что, зачем? Только ради этого. Для тебя это не важно, но для него это очень важно. Ты что, чтобы мы пали? Ты думаешь, что это не важно? Для Бога это очень важно. О, Иисус. О, Иисус. Я молюсь, чтобы Дух Божий открыл ваши духовные глаза. Чтобы вы видели то, что я вижу, дорогие мои. Пастора, я молюсь, чтобы Дух откровения пришел в ваш дух. Чтобы Он оживотворил ваши сердца и ваши духи. Чтобы Он дал вам откровение. Что это время, в котором мы живем, что это не время для шутки. Что это не время для критики друг друга. Что это не время для злобы. Что это не время, когда мы должны заинтересоваться и взглянуть на то, что делает другой, и что неправильно делает. Это есть время, которое мы не должны пропустить. Это есть время, когда Бог ждет. Исполнит ли Он мое призвание или нет? Исполнит ли Он мое предназначение или нет? Мы не можем шутить. Мы не можем терять время. Мы должны действовать. Действовать мы должны. И быстро мы должны это сделать. Во имя Иисуса. Бог ждет. Небо ждет. Небесное воинство ждет. Чтобы мы двинулись. И чтобы мы начали исполнять волю Божию. Наше поколение, наше время. Аллилуйя. Дайте им аплодисменты. Аллилуйя. Бог ждет. Бог ждет. Бог ждет. Бог ждет. Не теряй свое время. Не теряй время. Не теряй время. Если тебя необходимо поститься, для этого постись. Если тебя необходимо молиться, для этого молись. Если тебя необходимо для этого читать Библию, читай. Но не теряй свое поколение. Возьми твое поколение для Христа. Оставь отпечатки твоих ног на странице истории. О, Иисус, помоги нам. Помоги нам. Наверное, мы откроем только одно место Писания, потом откройте Деяния апостолов. 20 глава. 20 стиха по 24 стих. Как я не пропустил ничего полезного, о чем вам не проповедовал бы, и чему не учил бы вас. Все народно и по домам. Если вы служители Иисуса Христа на этом месте, я не знаю, что вы скажете, когда ваше время придет, как пришло время Павла здесь. Переводи, сестра. Я не знаю, что ты скажешь, но Павел сказал, что не пропустил ничего полезного. О чем бы он не проповедовал, и о чем бы он не учил. Повсюду ты все народно. Не теряешь ли ты время случайно? О, Иисус. Не теряешь ли ты минуты случайно? Если много времени уже было утрачено, набери темп. Набери темп. Набери темп. Набери темп.
jest niektórzy, którzy jeszcze nie, wypryzwani, no właśnie i służenie jeszcze nie odkryte. To, co wypryzwane, to jeszcze nie znaczy, że wyjdzie pobiegać wperiod. No пока ваше время подойдет, начните что-то делать, начните служить кому-то. Ставьте себе под послушание кого-то. Начните служить другому человеку. Пока вы служите другому человеку, Бог строит ваше будущее. Но напрасно стоите зря. Ты должен начинать что-то делать. Павел не жалел? О, я бы не хотел жалеть. Я бы не хотел жалеть. Я бы не хотел, чтобы Титу жалел. И вы думаете, что у нас хорошая церковь, может быть, вы, из нашей церкви, вы думаете, что все равно наша церковь растет, все в порядке. Я буду дать отчет за тебя. И Титу даст отчет за тебя. Так что каждый даст отдельный отчет за себя. Так что делай свой максимум, я прошу. Если вы из церкви слова веры, перед Богом на этой годовщине, я просто стою на колени. Начни служить Господу всем сердцем, всей силой, всей способностью. 21 стих. Возвещая идеям и еленам, покаяние перед Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа. И вот ныне я по влечению Духа иду в Иерусалим. Не знаю, что там встретится со мной. Только Дух Святой по всем городам свидетельствует, говоря, что узы и скорби ждут меня. Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизнью. Только без радости совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божьей. Я читаю в 24 стих еще раз. Но я ни на что не взираю и не дорожу и не дорожу своей жизни и не дорожу своей жизни. Только бы с радостью совершить по поприще мое и служение. Наше поприще, конечно, совершится. Но как? С радостью или с печалью? У Павла было одно стремление, одна задача. Какое? Ответьте мне. Нет. 24 стих. Совершить свое поприще с радостью. С радостью. Иисус помоги нам. Дорогие, у нас еще есть возможность и время на будущее. Совершить ли ты свое призвание и поприще с радостью, это зависит от того, с каким сердцем ты идешь с этого зала сегодня. Если ты уйдешь с плачем в сердце, что Господь, зажги во мне огонь, это будет видно. Если ты уйдешь равнодушие, я уже это слышал раньше. Но я бы хотел, чтобы во имя Иисуса, чтобы все люди, кого Бог привел в нашу церковь здесь, где я пастор, чтобы там, где я пастор, чтобы я мог говорить перед Богом, что я совершил свое поприще, и что с радостью, и что Господь, даже тех людей, которые ты мне дал, я помог им, они все смогли совершить их поприще с радостью. И, дорогие мои пасторы, в приглашении, которое я разослал вам, я писал там эпизод от Матфея и от Луки, во все Евангелия это есть. Когда Иисус Христос вошел в Иерусалим, когда он вошел в Иерусалим, он заплакал. Не потому что Иерусалим не принял его. Потому что не только Иерусалим его не принял, не поэтому он плакал. Но он плакал над Иерусалимом, потому что он написано, ибо сей твой день не познал. Твой день. Пришел твой день, и ты не познали. Если вы не знаете, идите читать, есть там.
Pasimu Iisus Hristos zaplacat na Ierusalem, pentru că sar, sarei, Gospodul spasit Almira, scatole prișol și spasit Ielinov, Iudea, prișol, Ierusalem neasas now, și eta spasitel, Ierusalem jot Mesia, dot Sivonia ștevania, this now, și Mesia, je prișol, și mi spasivo, tvoj dem prișol, dot eteniatas now. Eta face pacalenie. Smith Wigglesworth. On Shivon is moje de la Sivonia, de nas. On je jivo pakalenie. George Finney. On Shivon is moje de la. De nas. Eta nashe pakalenie. Anu je jiri so your frame. Shevchenko. Uje ni Shivon is moje de la. Na Ukraine. On je jil. On je prajois for your frame. Eta moje frame. Eta for your frame. Eta nashe pakalenie. Me dosh ne me yashiva. Дорогие мои, что Иисус делает, когда Он начнет думать о сей день? Пришел ваш день, пришло ваше поколение, узнали ли вы об этом? Узнали ли вы об этом? Узнали ли вы о своем времени? Иерусалим не узнал свое время. Иисус заплакал горько. Я заканчиваю тем, откуда я начал. Деяния апостолов 13. 22 стих и 36 я тоже буду читать сейчас. 22 стих говорит. Отринув его. Кого отринули? Саула, который не совершил свое поприще. Поставил на его место. Поставил им царем Давида, о котором и сказал свидетельствуя, нашел я мужа по сердцу моему. Дорогие мои, о каждом из нас будет свидетельство у Бога. Бог будет свидетельствовать. Какое будет его свидетельство о тебе и обо мне? Какое? Подобное, как у Давида или как у Саула? Говоря, нашел я мужа по сердцу моему, Давида сына Есеева, который исполнит все хотения мои. Бог говорит исполни, когда Он его нашел. Я вам скажу, Бог тоже говорил это о вас, что ты исполнишь. Бог говорил это обо всех, но некоторые не исполнили. Теперь 36 стих. 36 стих. Давид в свое время, это также называется свое поколение или свое время. Давид в свое время, послужив изволение Божие, поднимет свои руки и взывает к Богу. Взывает Богу. Давид, исполнив свое время, Божье изволение пошил. Исполнил Божье изволение пошил. Что ты сделаешь о своем призвании? Что ты сделаешь о своем изволении? О, взывайте Богу, дорогие! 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 О, взывайте Богу! Мы взываем Тебя, Господь! Мы взываем Тебя, Господь! Пускай Бог Тебя помогает! Пускай Бог Тебя помогает! Изволение Божие! Изволение Божие! Изволение Божие! Изволение Христова! Призвание Христова! Изволение Божие! Намерение Божие! Воля Божия! Предназначение Божие! Ты должен преуспевать! Ты должен успевать! Ты должен преуспевать! Ты должен! Совершить свое поприще! Ты должен
Te doji te abiasan.